Вокзал города Тында по замыслу должен напоминать белого журавля, плывущего над станцией тайгой. Станция и город построены коллективом работников из Москвы, поэтому в городе встречаются столичные топонимы, например, улица Красная Пресня. Перрон в Тынде тоже по-столичному высокий. Интервал между прибытием прошлого поезда и следующего составил всего лишь 25 минут, но все сработало как часы. Пересадка происходит без нареканий. Поезд номер 097Э. Тында-Кисловодск. Отправление в 6:45 по местному времени. Западный банк. Поезд Тында-Кисловодск оказался настоящим гостем из будущего. В составе поезда появился вагон-ресторан и другие атрибуты современных стандартов комфорта. Пейзаж западного направления магистрали отличается от восточного, чувствуется смягчение климата, но рельеф заметно усложняется. На востоке море, то есть бескрайние болота в вечной мерзлоте. На западном участке количество таких пейзажей заметно уменьшается, появляется больше скал, лесов, перепадов, высот и петляющих поворотов. С одной стороны поезда пейзаж выдолбленных гранитных гор, с другой стороны оттаивающая и наполненная льдами вода. На пробитых скалах оставлены послания потомкам. Станция Ларба построена Туркменской ССР. Станция Лобча. По одной из версий в переводе с авенкийского это название значит «человек с дефектом речи» – Картав. Одна из самых главных особенностей этого маршрута майской весной в том, что можно в течение практически всего дня быть единственным пассажиром вагона-купе. Словно ты главный долгожданный гость этих дивных мест, дорогу к которым проложили именно ради того, чтобы ты увидел их своими глазами. Станция Юктали. Станция построена строителями Челябинской области. Стоит также отметить, что все эти населенные пункты приравнены к районам Крайнего Севера. В окрестностях поселка были найдены и изучены древние наскальные рисунки, датированные примерно 1200-1500 годами до нашей эры. Будем верить, что эти рисунки – просто творческий поток мысли древних предков, а не их предостережения. Станция Олекма. Изумрудный лед реки Хани вьется по извилистому и сумасшедшему Удаканскому хребту. Еще более удивительно, что поезд в данный момент двигается по территории Республики Якутия.
Станция Хани, Якутия. Жители поселка имеют надбавку к зарплате из-за северного коэффициента. Со слов прошлого попутчика, она выше, чем в Тынде. Сказал он об этом с завистью, но затем сразу уточнил, что все равно ни по какой причине не согласился бы жить в Хане из-за постоянных ветров и ужасных погодных условий. Вдоль Байкало-Амурской магистрали в данное время не существует дефицита продуктов, но их качество очень сомнительно, а цена очень завышена. В поселке Хани можно купить чипсы неизвестной подмосковной фирмы за почти 300 рублей. На станции происходит переприцепка тепловоза. Хани – станция разграничения железных дорог. Дальше официально начинается Восточная Сибирь, и Дальний Восток заканчивается. Помимо бесконечных составов с сибирским лесом, часто встречаются иностранные контейнеры. Магистраль загружена. Поезд продолжил свое движение и взмыл вверх, навстречу Муруринскому перевалу. Это высшая точка пути – 1323 метра над уровнем моря, самый высокогорный железнодорожный маршрут России. Поезд преодолевает виражи Удаканского хребта. За окном предстала зима и один из самых красивых пейзажей, который можно увидеть из окна обычного пассажирского поезда. После перевала на горизонте появился мрачный хребет Кадар, окутанный темным туманом. Его грозный мистический вид хранит в себе много тайн. Спрятанный среди отвесных скал Борский исправительно-трудовой лагерь Барлак. Здесь работали на атомную промышленность СССР, добывали урановую руду. Функционировал он с 1949 по 1951 год и подчинялся непосредственно ГУЛАГу СССР. Здесь необычайная сухость воздуха и зона вечных снегов. Благодаря этому лагерь отлично сохранился для своих лет и представляет собой бесценный исторический документ. Станция Икаби построена строителями Грузинской ССР. Станция Новая Чара. Внешне здание вокзала напоминает юрту. Строители здания и архитекторы были из Казахской ССР. В 10 километрах от самой станции находится самая северная в мире пустыня – Чарские пески. Машина развозит уголь в каждый вагон поезда. Наступила ночь. Станция Таксимо. В строительстве станции и поселка принимали участие строители Латвийской ССР. В память об этом в поселке существует Латвийская улица. На ее указателе название обозначено на 2 языках – русском и латышском. Под покровом ночи поезд преодолел самый длинный железнодорожный тоннель России – Северомуйский. Его протяженность 15 с лишним километров. Он залегает на глубине 1 километр и соединяет 2 соседних ущелья – Ангарканское и Муяканское. Строительство продолжалось с перерывами 26 лет.
До появления тоннеля поездам приходилось идти через изобилующий подъемами, спусками и поворотами 60-километровый объездной путь. На это уходило 2 часа. Поезда двигались с максимальной скоростью 20 км в час, на подъемах возникала необходимость подталкивания поезда, а теперь поезда минуют этот участок всего за 20-30 минут. Ощутить, как поезд проезжает тоннель, возможно даже ночью. Внезапно звук движения поезда резко меняется, и в окне начинают пролетать друг за другом лучи света. Все это создает весьма тревожную атмосферу. Проезжать на поезде через тектонические разломы довольно нервно. Начало светового дня и станция Кичера. Станция построена строителями Эстонской ССР. Поезд уверенно приближается к одному из главных сокровищ России – озеру Байкал. В начале мая мудрец еще спит. Все озеро сковано льдами. На горизонте виден массивный Баргузинский хребет с бесчисленным количеством пиков и вершин. Поезд проезжает поселок Нижнеангарск. Железная дорога здесь аккуратно огибает берег озера, из-за чего на этом участке дороги очень плотно разместились мысовые тоннели. При въезде в них установлена большая и красная буква «М» в память о строителях, москвичах, метростроевцах. Спустя 1 сутки и 2 часа поезд прибыл на станцию Северобайкальск. Одно из самых интересных мест на протяжении всей Байкало-Амурской магистрали. Вокзал в форме набегающей волны и сам город построены бригадами строителей города Ленинграда, ныне Санкт-Петербург. Преемственность северной столицы воплощается в его архитектуре, топонимике и истории. Город тоже был основан на новом месте, совсем недавно по историческим меркам и тоже на побережье. Но здесь вместо тяжелых волн Балтики сверкает белый лед Байкала. Правда, в отличие от Петербурга, эти края имеют большую суммарную продолжительность солнечного сияния. Примерно 2520 часов. Больше, чем на черноморских курортах. Стоянка поезда здесь очень продолжительная, чуть больше 1 часа. За это время можно успеть искупаться в Байкале, купить сушеного эндемика, озеро по имени Байкальский омуль и попробовать бурятское национальное блюдо – позы. После чего, как ни в чем не бывало, прыгнуть обратно в поезд. Но лучше, конечно, остановиться здесь на некоторое время и изучить окрестности этих далеких северных краев озера Байкал. Хорошо выглядит корова. Поезд 091 ИА. Маршрут Северобайкальск-Красноярск. Отправляется поезд в 17:18 по местному времени. Поезд уверенно двигается в сторону горного перевала Дабан. Пейзажи за окном – настоящая каноническая тайга. Высота перевала почти достигает километра ввысь. По нему проходит Байкальский тоннель длиной более 6 километров. Поезд попадает в него на территории Бурятии, а выезжает уже в Иркутскую область. Можно смело сказать, что это один из самых запоминающихся моментов магистрали. Снежный покров этих мест достигает сумасшедших величин – от 3 до 5 метров. Но и как следует из этого факта, снег здесь не торопится никуда уходить, несмотря на яркий весенний солнечный диск на небе. Байкальский хребет остается позади и провожает поезд своим суровым и холодным видом.
Поселок Улькан. Станция построена строителями Азербайджанской ССР, большинство которых так и остались жить в этом поселке. Поселок Магистральный, но сама станция называется Киренга. Вечерние лучи солнца озаряют бесконечную вереницу лесопилок, расположившихся вдоль железной дороги. Наступает ночь. Утро следующего дня. Поезд прибывает на станцию под названием Гидростроитель. Эта станция уже является частью города Братска. Весь город кусочками раскидан вдоль железной дороги. После этих названий становится понятно, что дальше на пути магистрали находится Братская ГЭС. Железная дорога проходит непосредственно по самой плотине. Из двух окон поезда река Ангара выглядит совершенно по-разному. С юга высокий уровень воды и огромное искусственное Братское море. А на севере река зажата по краям высокими берегами, и ее поверхность где-то далеко внизу. И огромные подстанции с десятками проводов несут электричество и свет в дома жителей Сибири. Станция Вихаревка. Важная железнодорожная станция. Здесь впервые за несколько дней можно увидеть обычные электрички. Тут уже так тепло. Стоит для сравнения показать старый вокзал города, который был снесен. А это современная версия вокзала. На строительстве этого участка магистрали использовался труд заключенных Тайшетлага. В основном это японские и немецкие военнопленные и заключенные харбинцы. Это русские жители города Харбина, арестованные в 1945 году после вступления Красной Армии в этот город. После 20 с лишним часов пути поезд прибывает на станцию Тайшет. Стоянка поезда здесь составляет 30 минут, за которой можно исследовать прилегающую к вокзалу местность с ее нагромождением стилей разных времен. Тайшет – это современный крупный железнодорожный узел, станция, где начинается Байкало-Амурская магистраль и где для нас она заканчивается.